Привет, друзья! Сегодня у нас воскресенье. Снова нанесло кучу веток, кучу мусора. Шторм продолжается. Ходят наши коммунальные службы, собирают мусор. Ветки отдельно, мусор отдельно. Море настолько сильно поднялось, что вы видите волнорез. Волнорез почти что закрывает волна. Ну да ладно. Все в порядке, архивка цела. Слава Богу, что все хорошо. Что это такое? Крышка от контейнера. Контейнер еще один валяется. Куча мусора. В общем, все повыносило с моря, все летит. И тут и местные листья от деревьев. Лаки всегда на листья лает, не знаю почему. Ходят несколько человек по набережной. От Нарине здесь остался вот такой вот саквояж. Нарине, естественно, нету. Она сейчас в Волгограде, скорее всего. Дома. Туда я не выходил, ближе к морю, потому что там ветер. Все равно вы ничего не услышите. Так, вот здесь вот 3 человека. Ветер сильный дует. Вот такая набережная, все в одежде. Виктор, привет! Не слышит. Ветер уносит. Ветер уносит мои слова. Лаки хочет туда. Но интересно, конечно, интересно. Ветер сильный, сильнейший ветруган. Иди сюда, подруга. Сейчас постараюсь ближе к зданию подойти. Нет, не вариант вообще. Не вариант вообще подходить. В том смысле, что ветер дует все равно. Оттуда с юга где-то. Все летит со стороны моря, потому что ветер южный. Но только что говорил уже, что ветер с юга. Вот как так можно, а скажите? Как так можно, вот, не знаю, меня обойти? Запутать мне ноги полностью. Так, ребят, значит, ветер сильный, прямо
очень сильный. Спрятались мы в кафешке вот здесь. Ну вот извиняйте, что такая вот, как говорится, ситуация. Вот, хотя за ситуацию-то что мне-то извиняться. Вот, вопрос в том, что как показал, вот, ну как есть, так уж показал. Ребят, шторм сильный. Шторм и ветер южный. И в общем, погода такая очень теплая, но неприятная из-за ветра. Ладно, всем спасибо, ребят, за внимание. Иди сюда. Куда ты поперлась, Ваки? Всем спасибо за внимание, ребят. Всем пока-пока.